Друзья, вы вообще знаете, с чего начинается ремонт любого аккумулятора? Мы сейчас пришли в сервисный центр Минака, да, где ремонтируются аккумуляторы, и Павел нам расскажет, с чего начинается ремонт любого аккумулятора. Ну что же, ремонт любого аккумулятора в первую очередь начинается с того, что мы визуально его осматриваем, вскрываем верхнюю крышку и оцениваем, в каком состоянии провода. Далее с помощью мультиметра проверяем вольтаж на аккумуляторе и подключаем его к аппарату для замера емкости. В дальнейшем это нам позволяет выявить те элементы, которые вышли из строя, позволяет посмотреть, как аккумулятор заряжается и разряжается, и выявить все проблемы, которые присутствуют у аккумулятора, чтобы в дальнейшем их исправить.